Правда, мы тоже не решили, как это связано с борьбой, но мы слышали, что до этого было, или с победой, до этого было «Браво», и мы решили еще одну старую песню «Браво» вспомнить. Называется «Жар-птица». Я принес тебе в подарок ни тюльпаны, ни жасмин, ни пионы, ни розы, ни подснежники с вершин. Я перо жар-птицы подарю тебе в день ненастный час, когда постучится вдоль беда и не справится тебе одной. Две монеты брось в огонь и перо 3 раза тронь, и жар-птица прилетит со мной. Если ты не веришь чудом, ты поверь в мою любовь. Только место понадежней, ой, для подарка приготовь. Надо лишь поверить в магию любви. В день ненастный час, когда постучится вдруг беда и не справится тебе одной. Две монеты брось в огонь и перо 3 раза тронь, и жар-птица прилетит со мной. Две монеты брось в огонь и перо 3 раза тронь, и жар-птица прилетит со мной. Так, ребята, я знаю.